Всем привет! Сегодня мы будем с вами делать вот такой камин. В современной квартире построить классический камин нет возможности, но всегда можно возвести имитацию этого сооружения. Фальш-камин в квартире будет играть декоративную роль, он будет помогать создавать комфортную и уютную атмосферу. Порталы для фальш-каминов можно приобрести в магазине, а можно сделать самому, например, из гипсокартона, из досок, из кирпича и даже из картона. Для создания основы могут применять самые различные материалы. Например, оригинальным решением может стать пенопласт. Если же хочется собрать основательную конструкцию, которая будет служить длительное время, то лучше изготовить деревянный аналог. Чтобы построить фальшивый камин из дерева своими руками, нам потребуется фанера, брусы, шуруповерт, электролобзик и саморезы. На подготовительном этапе важно правильно выбрать место для будущего камина, а также определиться, каким будет его внешний вид. Выбрав подходящий эскиз декоративного камина, следует определиться с размерами конструкции. Если вам сложно представить размеры изделия, то можно вырезать картонный макет или расчертить выделенную область на полу и стене, используя чертеж фальш-камина. Грамотно нарисованный эскиз и проработанные размеры будущего изделия помогут вам правильно сориентироваться в количестве строительного материала. Все необходимое следует закупить в магазинах строительной тематики. При этом некоторые детали камина, например, крепеж или метизы, можно поискать у себя дома. Распил материала на куски необходимого размера можно осуществить самостоятельно, либо заказать в подходящей мебельной мастерской. Если речь идет о ДСП или фанере, то провести работу своими руками не составит труда. Главное использовать хороший электролобзик.
Когда у вас на руках будут все элементы конструкции, следует приступить к сборке. Ориентируясь на эскиз, необходимо подготовить каркас фальш-камина. Удобнее всего сколотить его из бруса. Вот у меня такой набор кисточек, которыми я буду наносить клей. Вот такой клей ПВА, столярный, прозрачный после высыхания, без запаха. Так, теперь нам нужно прошпаклевать наш камин. Для этого я купила вот такую шпатлевку. Так, я швы заделала шпатлевкой. Вот здесь вот все углы. Сначала прошлась вот такой малярной лентой, вот здесь по углам. И потом все шпатлевкой закрасила. Беру вот такие вот листы бумаги, обычный формат А4. Белые листки. И клей ПВА столярный. Кисть. И буду сейчас склеивать вот таким образом вот эти углы. Вот сейчас я все сделаю и вернусь к вам. Сначала промазала поверхность фанеры. Теперь вот так еще сверху промазываем. Вот так. Клей после высыхания становится абсолютно прозрачным. Так, и вот продолжаем, чтобы у нас был полностью белый камин. Промазываем листы. Вот смотрите, как у меня получилось.
пока что вот предварительно такой вариант. Сейчас камин выглядит вот так. Я затираю все. Я решила поклеить обои. Обои в виде кирпичиков. Вот, думаю, что будет очень красиво. А на столешницу я наклею самоклеющуюся ленту. Так что вот сейчас надо зашкурить и потом уже клеить обои.
Итак, следующим этапом у нас приклеить самоклеющуюся ленту. Хорошо разглаживаем пленку. Теперь нам нужно красиво завернуть это вовнутрь. Вот здесь я отрезала. И сейчас буду заворачивать. Проглаживаем вот так вот углы. И потом уже заклеиваем. Итак, вот что у меня получилось. Столешница под керамику. И сам камин. Теперь я хочу еще вот сюда наклеить потолочные плинтуса. И вовнутрь, скорее всего, тоже. Вот такой плинтус потолочный. Мне кажется, смотрится более оригинально. И вовнутрь я хочу еще приклеить вот такие плинтуса. Вот сейчас я отрезаю по размерам и буду тоже приклеивать. На завершающем этапе следует задекорировать топку фальш-камина. Существует множество способов сделать искусственный огонь, но можно обойтись и без него, например, положив в нише декоративные дрова или поставить свечи. Здесь все будет зависеть от вашей фантазии и основательности подхода. Построить декоративный камин своими руками очень просто. Самое главное – четко провести подготовительные работы. Правильно промерить размеры комнаты и рассчитать габариты каждого элемента. Тогда во время сборки проблем не возникнет.